части Богодуховской птицефабрики. Богодуховская птицефабрика оснащена новейшим, одним из лучших в мире оборудованием фирмы Шпех. Яйца сортируются и упаковываются современной автоматической машиной МОБА, позволяющей сортировать до 120 тысяч яиц в час. Фирмы Шпех и МОБА довольны сотрудничеством с Богодуховской птицефабрикой. Покупая яйцо Богодуховской птицефабрики, вы всегда останетесь довольны его качеством. Богодуховская яя вегут.